У меня слова нет. Лежу как живой труп. Тяжело, конечно. Терплю, терплю. У меня четвертая стадия рака печени. Метастазы пошли, с метастазами пошли. Легкое, два легких поражены. Но сейчас принялся за желудок. То есть э, болезнь все прогрессирует и прогрессирует. Спасибо жене, она присылает биодобавки, потому что лечение мне никакое уже не помогает. Ни химиотерапия, ни биопсия, ни... ну вообще ничего. Была первая СКТ, которая обнаружила у меня рак. Потом я, меня повезли на больную больницу, так сказать, онкологический областной центр города Ленинска. И подписал эту диагноз, да, установили. У меня четыре комиссии было, и все они установили, что у меня четвертая стадия рака с метастазом. А скажіть, будь ласка, ви взагалі приймаєте знеболювання? Приносить аналгію. Ну як, може, аналогін аналгін? Навіть зуба колять. Ну Що тут говорить, а втирака. А скажіть, будь ласка, от ви зараз відчуваєте біль? Да, от якщо взяти по шкалі від 1 до 10, який рівень біль ви відчуваєте от прямо зараз, коли ну, ми діто, з вами... Десь 8 мабуть. Вісім. Да, терплю, терплю, а що робити? А скажіть, будь ласка, чи бувають у вас приступи болю, нестерпні, такі, да. що ви не можете? Да. І що ви робите в такому випадку? А нічого. Ну, водичку п'ю. А взагалі вам призначення якісь роблять лікарі не, знеболювання? Ні, не, они не, не делают. Снеболювання тут нету. Тут, як вони кажуть, это у нас медпункт, ну з розширеними повноваженнями. Ліцензії на нема, наркотичні аналітики, так? Да? да. Наркотичні анальгетики мені приписані там. Вот он, ну висновки там, ну, многі. везде. Даже меня возили, когда возили обратно в онкологическое отделение, это областное, имени Вашневского, то есть мне разрешили пойти в другое, в хирургическое, чтобы там выписали рецепт. Но они выписали смех. Ну тоже. Пацаны молодые, врачи эти, думали, что я наркома, Я наркотики никогда в жизни не принимал. Я не знаю. Скажіть, будь ласка, чи погіршився ваш стан здоров'я за останній період? І якщо погіршився, то ну як само? От якщо взяти останні чотири місяці? Я не можу ходити вже. Да, погіршився 100%. Ну, починає прогресувати болість дуже сильно. Ну, я думаю, що життя залишилось мені до... Был суд обратно, четвертый суд был, и вот отложили ну, на 20 число. А и чему все суд нужно Вызвать и врача, онколога со свободы, который ну, давал по СКТ, это компьютерная томография, э, выставок. Там выставок, там пленки есть, диски есть, то есть ну, такая вот. И он вот посмотрел, естественно, и установил тоже. Діагноз четвертої степені. Скажіть, будь ласка, якби у вас була така можливість і така нагода звернутися до судді, який має ухвалити рішення по вашому питанню, і до прокурора, який ну, напевно вибрав позицію, щоб вас не звільняти? Я от що просил, б ви їм сказали? Я б попросив ту гайду галінуланімеру, а Гайду галіну волі і прокурора забив таким ходісом. чтобы они, ну, по закону я 100% 84-я статья, я должен быть актирован, должен быть женой, там все, и койка есть, и врачи, все. Тяжело, одним словом, тяжело. Ну, в общем, если я поменяю агрессивную, вот эта агрессивная среда, мне станет легче, хотя бы обезболивающие будут кого-то, как положено. Ну, паллиативное не лечение, а уход за больным будет, сто процентов. Здесь нема ничего, ну, вот я же вот, и все, и умираю потихоньку. А, а судья, ну, судья, я не знаю, как она, что она думает, но я бы ее попросил по закону поступить.